Избавляемся от сильного кашля и вирусных заболеваний. Этим напитком в древние времена предводитель лечил своих воинов, и через день после применения этого напитка они укрепляли свой иммунитет до неузнаваемости. В кастрюлю налейте литр молока, туда положите головку очищенного чеснока и одну среднюю луковицу, доведите до кипения, уберите с огня. Настаивайте час. Принимать теплым по полстакана 3 раза в день, и вы будете поражены, как быстро кашель улетучится. А если вы хотите похудеть к лету минимум на 10 килограмм, убрать жировые складки без диеты и тренировок, жить долго и красиво, то у меня есть очень крутые советы, их я расскажу в своем блоге Telegram. Скорее переходи в шапку профиля и подписывайся.